я в том числе. Все мы здесь на сцене стоящие. Давайте-ка, зайчики, откроем глаза в наступающем 2018 году и посмотрим на тех, кто рядом с нами. Вы знаете, какая штука? Просыпаясь утром, я вам скажу совсем не то, что я говорил раньше. Посмотрите на того, кто проснулся рядом с вами, и подумайте, что у него будет этим днем впереди, что ему предстоит. Хорошо ли вы знаете, как он живет? И я вас уверяю, немногие из вас сразу ответят на этот вопрос. Какие планы у него на будущий день, вы знаете? А вы подумайте. Не думая о тех, кто рядом с нами, не говоря им, что мы их любим, мы получаем то же самое в ответ. А после этого, знаете, мы в 41 год, имея успешную музыкальную карьеру, кучу детей и вроде как любящую жену, вдруг кончаем жизнь самоубийством. Печально. Вот что такое ощущение от того, что произошло с этим большим, очень большим вокалистом. Печально. Мне очень печально. Давайте, чтобы с нами такого не было. Спасибо вам.